Истории инки из Лапландии. Лесной обман. Часть 3. Болото встретило инку тишиной. Ни плеска, ни ветра. Даже птиц здесь не было слышно. Туман стелился низко, не поднимаясь выше колен, будто небо отвернулось от этой земли. Каждый шаг отзывался мягким вздохом, и инка шептала про себя слова, прочитанные в книге предков, чтобы помнить, кто она есть. Серебряное зеркало она несла за спиной, чтобы впереди оно не ловило лишних отражений. В самом сердце топи вода стала черной, как ночное небо без звезд. Поверхность дрогнула, и из глубины пошли круги, будто кто-то медленно просыпался. «Я пришла не с оружием», — тихо сказала инка. «Я пришла с именем». Вода зашептала. Шепот не был словами. Он был сомнением, воспоминаниями о страхе, о слабости, о тех мыслях, которые люди прячут глубоко, чтобы не слышать самих себя. Из тумана появился древний болотный дух. Силуэт из черной воды, тины и мглы. У него не было лица, лишь 2 тусклых янтарных огонька вместо глаз. Инка почувствовала, как он смотрит, не глазами, вниманием. Болото сжалось, вода потемнела еще сильнее, и корни под ногами зашевелились, словно живые. «Ты, инка, дитя земли и неба, зашла слишком далеко», — прошептал дух. «Ты живешь чужими сомнениями и страхами», — ответила инка. Зеркало в ее руках дрогнуло, в нем появилось не отражение тени, а образ женщины, поющей земле и болоту, которая еще не стала ловушкой. «Ты украл ее путь, но не имя. Имя нельзя утопить», — сказала инка. «Оно всегда всплывает». Она не успела договорить, как болото вздрогнуло. Шува-Этну взметнулся из глубины, словно сама топь решила встать на дыбы. Туман сгустился в плотные клубы, хлестнул по лицу инку и сбил дыхание. Корни вырвались из грязи, сомкнулись вокруг ног шаманки и потянули ее вниз, в болото. «Она моя! Я дал ей страх. Без меня она пустота. И ты, инка, дитя земли и неба, станешь моей!» Прошептал дух, и этот шепот стал громче ветра. Болото затягивало инку. По поверхности пошли круги, и в воде появились отражения чужих лиц. Тех, кого Шува-Этну когда-то сломал сомнением. Их глаза смотрели умоляюще и обвиняюще одновременно. «Ты лишь искажаешь реальность», — сказала инка, затягиваемая болотом. Шува-Этну вытянулся над ней, стал выше деревьев, и в его тени болото потемнело еще больше.
Назови имя лягушки, назови ее Чалбмияхки, и я отпущу тебя, Инка!» Грозно шептал дух. «Ты боишься имени, значит, оно сильнее тебя», — ответила Инка. Собрав последние силы, Инка швырнула зеркало в самую середину болота. Серебро ударило о поверхность, и болото словно раскололось надвое. Зеркало разделило топь. В одной части остался Шувва-Этну, в другой — Инка. «Нет!» — взвыл дух топи. «Айлу Ниеда! Шаманку зовут Айлу Ниеда! Она не твоя!» — кричала Инка. И в тот же миг на болоте появилась женщина. Та самая, что была в отражении зеркала. Она сидела на кочке, погруженная в собственные мысли, еще не до конца освобожденная от власти духа. В той части болота, где находился Шувва-Этну, вода взбунтовалась. Она рванулась вверх и ударила духа, словно волна. Дух топи попытался вновь сцепиться в мысли, в страх, в сомнения. Инка почувствовала, как в голове зазвучали чужие слова. «Ты слаба, ты одна, ты утонешь». Болото снова стало засасывать ее. Инка вновь закричала женщине. «Айлу Ниеда! Тебя зовут Айлу Ниеда! Помоги мне выбраться!» Но женщина не слышала ее. Разум ее еще был скован коварными чарами Шувва-Этну. Тогда Инка позвала на помощь свою тень. Она знала, одной ей не справиться. Болото уже почти поглотило ее. Зеркало тоже уходило под воду. А разрыв между ней, Айлу Ниеда, и духом топи стремительно сокращался.